Добрый день, друзья! Приветствую вас на своем YouTube канале. Вашему вниманию видеообзор на лот, приобретенный на аукционе Виолити. Так, непосредственно сам лот. Упаковочка достаточно качественная, спасибо продавцу. Вот такие вот часики. Полет. Производство СССР с будильником механическим. Если не ошибаюсь, калибр 2414. В достаточно неплохом состоянии, нечастый циферблат. Друзья, ссылочка на этот лот в описании под этим видео. Рекомендую делать ставки, совершать сделки на аукционе Виолити. А я вам говорю всего доброго, до свидания.